20 подписчиков. Подписчики, спасибо вам огромное. Я этого очень ждала. Видите, да, я беззубая. Ну, конечно, сейчас 11 ночи, но я не виновата, что меня вот эта вот булочка, вот этот пирожок разбудил меня. Ну, я вообще не спала, это я просто так же специально все делаю. Молодец. Это вы Давайте молодцы. Наберем. 30. Пожалуйста. Потому что мне надо 1000 миллионов. Я вам сделаю свой телеграм-канал, если... Ну, потому что... Почему я не делаю телеграм-канал? Потому что... Нет, потому что я так не люблю телеграммы. Еще вы ко мне прибавитесь, еще потом буду с вами общаться. Все, всем пока. Спокойной ночи. И ждем 30 подписчиков. Я вас обожаю. Давайте. Да.